Софа, ты куда приехала? Лес. Расскажи, что ты здесь делать будешь. Грибы искать. Сейчас. Нашла только один гриб, но он несъедобный. Вот. Сейчас сорву и покажу. Порвать не надо. Такой вот гриб, но несъедобный. Жалко. Пойдем искать другие. Кстати, ребятка, пока мы ищем, подпишитесь на канал, поставьте лайк и нажмите колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Надо думать, как грибы, чтобы найти грибы. Я знаю, так, если солнце светит в эту точку, значит грибы, возможно, могут быть там. Вот оно туда, вот светит. Нету. И пошлите еще что-то искать. Так, солнышко возьмем. Вот сюда. Надо заходить глубже в лес. Здесь еще машины ездят. Ребята, мы нашли, по-моему, съедобные грибы. Прямо вот. Прикольно. Вот такие вот они. Попробуй большой. Вот не реально съедобная. Это лисичка. Мам, это лисичка? Да, посмотри. Ну, похоже, не знаю, надо у дедушки спросить. Мы нашли грибы! Давай другие, только прям под самый корешок. Угу. И вон там еще. Да, я вижу. Ой, я шляпку сорвала. Ну, это уже маленький, пускай живет. Вон еще один. Вот он. Да, да. Он мы сорвем. Уже ноябрь месяц, почти конец осени, но мы нашли вот такие вот желтые красивые цветочки. Цветочки. Такие вот. Хоть они и маленькие, но все равно. Уже холодно, они растут. Теперь никого не построить. Пробирайся через преграду. Мы ищем грибы, чтобы покушать. Вот у нас машина есть. Да. Вот, ребята, мы подошли на полянку. У меня есть шалашик. Такое дерево напоминает так шалашик. Вот оно. Такое вот деревко. Смотри, прикольненькое. Так, я тут хотела веревочку прицепить, но у меня ее нету. Я хотела на нее веточку прицепить, и чтобы вот сюда вот залезть и вот так вот. Юху! Кататься. У меня веревочки нет. Попробуй залезть на это дерево. На него, мне кажется, невозможно залезть. Думаешь? Ну да. А вот с этой стороны? Ну там мед. Смола. И поэтому гибко. Да. Ну как я залезу, если низко? Это правда. Сейчас подумаем. А сейчас мы будем, я покажу, сейчас у нас огонь там и чайник стоит. Мы будем пить чай. Так. Вот такой вот один.
Вот чайник. А я попробую сейчас залезть на то дерево. Вот я продумала все, смола высохла, я могу про ней пройти, и ничего страшного не будет. Да, ничего страшного. Кстати, с другой стороны как-нибудь попытаюсь. Все высохло. Да, все. Если не высохло, ничего страшного. Угу. Вот. Хотя... Веточка отломанная. Я боюсь. Например, помогите. Спасите кто-нибудь. Так. Ладно, я спрыгну. Да? Да. Хочешь, посиди, как на качельке? А, я боюсь, да. Это того. Так ты держись. Держусь. Оп. Так. А сейчас я пойду полазить на деревья. Ну не этот. У меня другой есть. Пойдемте. Скоро в крокодила играть вечер. Пошлите. Рецепт жареного маршмеллоу. Берем, нанизываем на палочку или на маршмеллоу и жарим. Да, крутим. Крутим. Кусок прикинь. Ой. А что вверх поджаривается? Значит, верх находится в огне, а остальные бочки нет. Поближе подойди. Вот так. Жарим тут, жарим тут. Хопля, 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 хопля. Тихо, аккуратно. Дуем, Чуть-чуть остынет. подули. Ой. И снимаем это вкусное, сочное, красивое. Еще раз вкусное маршмеллоу. Класс? Угу. Мы заварили, ребята, такой чай походный. Вот смотрите, с травками.
А что за травки были? Не знаю, мята, наверное. Чабрец? Или еще что-то, да, чабрец. И обычный черный чай из пакетиков. Пахнет вкусно. Мы будем его пить с печеньем. Ребята, никогда нельзя оставлять костер, потому что может произойти пожар. Надо его закапывать в песочек. Мы сейчас это все вам покажем. Вот. Так, вот. Теперь закапываем. Сейчас дедушка лопату принесет. Сейчас подождите. Я закопаю. Мы топором закапываем. Совенок на дереве. Сейчас пойду в шалаш отмой. Вот не мой, но он построен, значит мой. Класс. Я не знаю, как это залезла. так Я тебя залезла, сниму. спустилась, чтоб не спуститься. Ну, какая красота. Я на дереве. Все, мы едем домой уже в машине. Всем пока, с вами была Софа Кис и